Sorry. А где мы с тобой? Мы с тобой, да, вот, Леруш, садись сюда. А, ну да, Садись вот мы с поближе. тобой будем. Да. Нет. Окно показывает, только она почему. А, сейчас я сделаю по-другому. Это вообще большое. Ну, нет электричества. И нет, Аня. и естественно, нету. Аня, здравствуй. И естественно, нету интернета, поскольку там же у них идет по этим проводам интернет. Вот. И они, вот, самая тата ходила к кресту говорить по телефону. Вот так вот. Ну, сколько там у нас? Ага, ну все уже. Значит, ну, Боря будет продолжать пытаться. Да, а вот, по-моему, были эти нормально, песни. Боря. Вот сейчас нормально. Ну, да. Вот сейчас нормально. Или так. Вот так. О, отлично. Даже видно подпись. Спасибо. Но мы надеемся встретиться 7 Спасибо, Леша. числа на Волге. Мы 7 числа встречаемся. Ура! Да. Надеемся. Так, ну хорошо. Ладно. Тогда давайте приступим. Кстати, это Маттерхорн, или как он, червин называется по-итальянски? По-итальянски как-то так, червин. Червин. Червино. Червино, да. Я долго искал на карте Маттерхорн, и не было Маттерхорна, пока мне не объяснили, что это одно и то же. Так, ну что ж. Червино. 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 Ну вот, замечательные фотографии с Зинала, куда мы в этом году, увы, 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 не добрались. Я, значит, хочу приступить, начать нашу встречу. Это будет, скажем так, завершающая встреча в этом сезоне, который заканчивается вот в июле, потому что в следующий понедельник мы надеемся, что нас уже, мы уже отъедем. Я надеюсь, что, возможно, даже уже приедем. Ну, а как будут проходить встречи дальнейшие, там, август, сентябрь, ну, это мы посмотрим, как будем устраивать. Возможно, не так часто, но что-нибудь придумаем. И будет ли запрос у общества? Ну, Леруш, если даже есть там 2 человека, это уже запрос. Так, значит, больше мы никого не ждем, хотя вот еще вроде бы Наташа должна подсоединиться, но она обычно немножко позже бывает. Вот. Значит, сегодня, поскольку встреча, так сказать, финальная, ну, я пою какие-то песни, попробую спеть песни и уже, так сказать, не свои немножко. Очень надеюсь на Лёшу и на Наташу, на помощь. И вот если Жан-Клод появится, я для него 3 песенки Высоцкого, которые он любит, подготовил. Так, ну что ж, прямо вот так вот и начнем. Песни. Ну, скажем так, какие-то там летние песни, ББСные песни, походные песни, еще какие-то песни я пел. Ну, сейчас вот то, что из песен, которые более-менее на слуху, я кое-что спою. Если кто-то захочет что-то еще услышать, то, пожалуйста. Не так, как хотел, я руками фотографии. Так надо слушать. Вот это, кстати, Зинал Хорн такой, как вот острый.
Ах, дракон, сказочный дракон, маленький дракончик, как же ты... Сейчас. Держишь. Я тебе не подсказчик. Вот так. Заскок. Вот Миша был бы, он бы сразу мне подсказал. Да. Ну как? Миша, не видите, но знает Володины песни все на зубок. А, все, вспомнил. Вот очень хорошо, и Наташа появилась. А прекрасно. Я не вижу. Она, небось, снизу, вот здесь, вот. Красоты, это кто показывает? Это показывает Боря Барладян. Ой-ой-ой, красота какая. Ладно, поехали снова. Ах, дракон, маленький дракон, сказочный дракончик, как же ты тропики оставил, море и цветы, как добрался к нам через сеть границ, станции многоточие, в наши холода верно долетел, ты летать привык, как добрался к нам через сеть границ, станции многоточие, в наши холода верно долетел, ты летать привык. Я с тобой знаком, я тебя встречал между двух созвездий, между двух медведиц, малый и большой, извернулся ты. Ты махнешь крылом, и беспечных звезд в небе не удержишь. И летят они, спины распушив, вытянув хвосты. Ты махнешь крылом, и беспечных звезд в небе не удержишь. И летят они, спины распушив, вытянув хвосты. Я одну поймал, ухватил за хвост, загадал желание. Я тебя прошу, к милой долети, передай письмо. Она в ответ, верно ты забыл, я звезда не ангел. Я могу лишь вспышкой небо озарив, заглянуть в окно. Она в ответ, верно ты забыл, я звезда не ангел. Я могу лишь вспышкой небо озарив, заглянуть в окно. И с тех пор я жду, день за днем я жду от нее ответа. А дракон лежит, крылышки сложил, пялись на луну. И ему мигнет из-за облаков ветреная вега. И созвездие Лиры, где я потерял звездочку одну. И ему мигнет из-за облаков ветреная вега. И созвездие Лиры, где я потерял звездочку одну. Милый мой дракон, знаю, в жизни звезд есть свои законы. В небе ты царишь, сторожишь покой, властелин мечты. Верно, не досуг, далеко внизу хлопоты и войны. Но в созвездии Лиры, может, ненароком, да заглянешь ты. Верно, не досуг, далеко внизу хлопоты и войны. Но в созвездии Лиры, может, ненароком, да заглянешь ты. Так, что я забыл? Я забыл освежить горло. Всех со здоровьем. Со здоровьем. Всем на здоровье. За всех здоровье. Да, за всешнее всеобщее коллективное здоровье. Сейчас попробую спеть песенку про паучка. Там много слов и много аккордов. Вот когда не перед экраном, у меня получается. А перед экраном, кто его знает. Невесомый снег, будто мотыльки, что парят вокруг, не страшась руки, выйду я под свет мягких фонарей. Вновь колдует снег над судьбой моей, чтобы не проспать, чтоб не пропустить, как верстает ночь черновик пути, как хитрец паук
пусть не до конца тянет нить мою из баюн сердца, из влажных ресниц, из рифм невозможных, из шелеста бликов мерцания слов, из мшистых тропинок, из пыли дорожной, из вечных непрочных основ, из вечных непрочных основ. Тихий разговор, начатый в ночи, между тобой и мной, пусть опять звучит, чтобы смысл вернуть, упорхнувший фраз, пусть летрец-паук не бросает нас, кокон пусть плетет, тянет нить сильней, чтобы не рвалась в смуте мутных дней, и вселенный свет разум мог вместить, что спасти смогла тоненькая нить. Но ветер вдохнул на пушинке, как шаре в небесную бездну уплыл паучок, и нитей обрывки нам молча оставил сплести воедино, наверное, не смог. А мы наугад тянем эти обрывки, пытаясь узлами связать волоски, и тянется нитка, заветная нитка, пока еще пальцы способны плести, и тянется нитка, заветная нитка, пока еще пальцы способны плести. Вот так получилось. Ну что, теперь что-нибудь в си. Ну попробуем. Хотя она и зимняя, но она такая. Баллада. Сшибаются в споре колеса и рельсы. Сшибаются в споре колеса и рельсы. За окнами мечется вспененный снег. Скамейки скрипят, докачаются сетки. Да кто-то протяжно вздохнет в полусне. Мой поезд сминает ночное пространство. Прожектор с тобой километров ловя. Минуты твои в расписании означены раньше. Мой поезд никак не догонит тебя. Но полночью в южной на дальнем глухом полустанке, в снегу утонувший свой бешеный бег растеряв, мой поезд замрет в бездорожье, беззвучно вязнет. Увижу в окно я знакомый состав, и я побегу вдоль зеленых вагонов, белесую мгу твое имя крича. И там у последней площадки на крае перрона, и там у последней площадки к застывшим ладоням, и там у последней площадки к замерзшим ладоням. Ла-ла, прильну и застыну, замру, не дыша. Так в самой средине звенящей метели, на дальних затворках вокзальных путей, февральскую стужу дыханием друг друга согрели, февральскую стужу дыханием друг друга согрели, февральскую стужу дыханием, дыханием друг друга согрели. Ла-ла, два маленьких сердца средь белых безмолвных полей. И нет уж помине скрипучих вагонов, качаясь на стрелках, мой поезд ушел, а мы все стоим у обрыва перрона, а мы все молчим у обрыва перрона.
стоит и молчим у обрыва перрона ла-ла. И в пальцы холодные медленно входит тепло. Так, Наташа, ау. Привет. Наташ? Привет. Наташ, ты где? Я здесь. Поешь? Сейчас я выполню Лешину заказ, только сейчас, секунду. Хорошо, отлично. Я смогу отдохнуть. Сейчас. Так. Ой, хорошо, сейчас, секундочку. Боря, тебя не слышно. Ты там что-то рукой машешь и говоришь. У тебя? А мы тебя не слышим. Цветочки какие, посмотри. Да замечательно все. Даже кайф. Цветочки. Да. С крыши город светился дальше, с крыши города было больше. Упирались в перила пальцы, черный воздух глотался горше. Голос рвался на дне гортани, захотелось дневного света. Ветер щепкой швырял по крыше два разорванных силуэта. Только дети восходили в такие выси, выше крыши клубилось небо, выше неба была любовь, недоступная, неземная, уходящая в звездный холод, леденила чужие души, согревала уснувший город. Этот омут такой бездонный, остаешься под звездным небом, нелюбимый и невлюбленный. Ухожу по ночной дороге из весеннего сумасбродства, с каждой улицей нестерпимей ощущаю свое сиротство. Ты, Лёш, Белую гвардию, по-моему, заказывал, да? Лёха! Он машет головой, у него отключен микрофон. Понятно. Ну вот, хорошо. А, еще споешь что-нибудь? В данный момент нет, нет, сейчас пока нет, сейчас, секунду. Хорошо, будет. Лёша. Лёш готовится. Ой, какие цветочки, выключи.
Еще споешь? Хорошо, ладно, тогда я сейчас спою. Сейчас уберу звук, чтобы не мешался. Вот так вот. Ну что, Леруш? Да. Я пою. Вот так вот, хорошо. Сейчас пою песню. Простенькую песню, совсем простенькая песня. Это не значит, что она хорошо получается, значит, что она простенькая. Как всегда, много слов. Я скажу тебе, любовь, не зови меня ты вновь, не разжечь огня, не буди меня, ты не тронь меня, любовь, не лишай меня ты сна, не тверди, что вновь весна, что грачи кричат, что ручьи журчат, не морочь меня, весна. Посмотри, какой вокруг мороз, мерзнут уши и краснеет нос. Искорку тепла отогрей в руках в этот белый кружевный мороз. Окунусь в вечерний снегопад, хлопья с неба мутного летят. Снег засыпал всех, на ресницах снег, на твоих ресницах искорки блестят. Не спасет нас долгая зима, речка вновь пробудется от сна, глубоко вздохнет и взломает лед, зажурчит весна, весна, весна. Глубоко вздохнет и взломает лед, зажурчит весна, весна, весна. Сень бездонных мартовских небес, тонет в ней прозрачный спящий лес. И пускай мороз щиплет нас до слез, о весне кричат нам птицы, о весне. И пускай мороз щиплет нас до слез, о весне кричат нам птицы, о весне. Закат. У тебя отключен. У кого? У меня звук не отключен. Нет, нет. Нет, не видим. А, вижу, вижу, вижу. Вон они где. Да мы нашли. Вон они где. А где они, в горах каких-то? А почему косой, косой этот самый? Ну, косой горизонт. Здорово. Это где? Это уже Ферапонтово? Аня, ответь. Это Горицы. Горицы. Это... Горицы, да? Там пригорок такой. А, здорово. Маура. Угу. Гора Маура, вот. Здорово, здорово, здорово. У вас солнце еще высоко. Ну, конечно, север. Скоро у вас будет полярная ночь. Надо только еще немножко отъехать. Да. Аня, споешь? Нет. Ане сложно оттуда спеть. Ну, хорошо, что вы здесь. Что? Что? Ага. Так, ну ладно. Ладно. Хорошо, следующую песню пою. Еще раз всем привет. Вот. Ага. Все. Классно. Классно, классно. Да, видим, видим. Не знаю, они перекусывают. Вон чай пьют, по-моему. Красота! Золотой закат! Да, а кто держит этот самый? Да! Аппарат. Это непонятно. Они на крыше сидят, машины. Видишь, Леруш? Они сидят на крыше. Крыша крепкая. Так аппарат кто держит? Но методом исключения. Сам. У кого-то очень длинная рука, я поняла.
Так, я хочу это самое снять. Жарко. Ну ладно, это все классно. Совершенно здорово. Но закат шикарен. А, ну вот видишь, вот. Да, а. Хорошо иметь машину с крепкой крышей. Это реклама. А то там, допустим, на мою крышу встанешь, и она сразу прогнется. Станет такое... Впадина озерцо. Так, ладно. Пока, пока вроде не снимали. Что есть? Посмотрим еще. Так, здорово. Ну ладно. Про закат. Про закат. Про закат. Че про закат? Сейчас. Сейчас, секундочку. Попросил калмузским, нет? Что? Что-то там попросил калмузским. Что-то про края вот эти. А. Среднерусские. Ну да, ладно. Это, правда, немножко западнее, но все равно. Сад растворил серый остов забора в гуще зеленых ветвей. И не видать больше дома, который долго живет без людей. Буйство крапивы, малины безумства, рай воробьев да синиц. Сад шелестит, ему чудится, будто мы только начали жить. Сырость пахнет, как из старой крыницы, дверь своротилась с петель. Чудится мне, что скрипят половицы легкой походкой людей. Чудится мне, в этой горнице стылой тоже хозяйка была. Все заросло паутиной пылью, ты не пришла и ушла. В зелени шапки холмов среднерусских, в золоте спины полей катится лето по проселкам узким. Свадьба в соседнем селе. Наш старый дом в эти знойные будни колко косится жнивое. Вырубят сад, и мне станется, будто не было тут ничего. Леруш, я помню этот бугор. Вот ты зря ушла, я могу и так сидеть, посмотри. Да я вижу. Вот. Я боюсь, да? Мешать. Да нет, не помешаешь. Этот бугор я прекрасно помню. Да. Ну что ж, это здорово. Ну тогда еще одну песенку. У меня тут даже текст есть. Нет, бугор, на котором мы... туда тоже приезжали. Это, в принципе, не очень далеко от Кириллов, да. Это Кириллов. Ну откуда ж я знаю? Надо спрашивать у них. Что? Да, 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 да. Открыто. Вон луна, вижу луну. Луна растет. А вон луна, посередке. Сейчас не увидеть, она слишком... Они могут увидеть, когда стемнеет. Ну ладно, под настроение. Горы далекие, горы туманные, горы... Улетающий и умирающий.
сверкающий снег. Если вы знаете, где-то есть город-город, если вы помните, он не для всех, не для всех. Странные люди заполнили весь этот город, мысли у них поперек и слова поперек. И в разговорах они признают только споры, и никуда не выходит оттуда дорог. Вместо домов у людей в этом городе небо, руки любимых у них вместо квартир. Я никогда в этом городе не был, не был. Я все ищу и никак мне его не найти. И если им больно, не плачут они, а смеются. Если им весело, вина хорошие пьют. Женские волосы вьются. И неустроенность им заменяет уют. Я много раз проходил через этот город. Мне бы увидеть, я его не замечал. И за молчанием, или за разговором шел я по городу, выйдя и не повстречал. Поездом нет, поездом мне не доехать, и самолетом тем более не долететь. Он задрожит миражом, он откликнется эхом. Но я найду, я хочу, и мне надо хотеть. Так, эту песенку я спел, хотя вроде еще не планировал. Ну ладно. Тогда что-нибудь из того, что есть. А, знаю, что спеть. Вижу, вижу. Ладно, сейчас я тут знаю, что спеть. Вот. Да. Тоже про закат, кстати. Как на раскрытой ладони в клетку большая земля, летчик штурвал легонько тронет, и накренятся поля. Там далеко внизу осталась прежняя жизнь. Горы встают над горизонтом, как миражи. Летчик штурвал легонько тронет в этой усталой ладони. Мир городов, мир городцов, в черточках крыш. Летчик штурвал, штурвал легонько тронет в этой усталой ладони. Мир голосов, мир городов, в черточках крыш. Горы клубятся передо мною, блески застывшего льда. Я бы их погладил рукою, да дотянуться нельзя. Верно, они к тебе придут теплым дождем. Верно, сбежишь от них ты в свой каменный дом. Ты своему укрытию рада, а над тобою крылья радуг. В небе огромном, чисто умытом и голубом. Ты своему укрытию рада, а над тобою крылья радуг. В небе огромном, чисто умытом и голубом. В мерном гудении моторов душит покой и тепло. Крылья дрожат, на которых к черту меня занесло. С крыльев сорвавшись в ночь мчится рокот турбин. Тают внизу в рассветной дымке ночи огни. А вдалеке клубятся горы, вечно изменчивы, вечно горды. Ночь пролетела или прошла целая жизнь. А вдалеке клубятся горы, вечно изменчивы, вечно горды. Ночь пролетела или прошла целая жизнь. Так, что-нибудь еще под настроение сейчас попробуем. Thank you.
попробуем так. Ложатся тени на лицо, и подступает осень, но по ночам еще тепло. Мы снисхождения просим ночным туманом. Острова плывут, как каравеллы, слога слагаются в слова, стиху ложатся белые. Высокие сосны, прозрачный ручей, и птицы заводят свою канитель. Запуталась в кронах шальная звезда, над заводью сонной звучали слова, уплывали слова. Но сердце все хранит тепло, как праздник незаконный. Летят слова, слышны едва их смех и шепот сонный. Печаль светла и даль светла, конца дороги нету. Слова беспечны, как слова, летят по белу свету. Слова, что рождались из белых ночей, слова, что звучали в той бухте ничьей, а все остальное лишь пыль да зола. Слова отзвучали и остались слова. Какие слова? Высокие сосны, прозрачный ручей, и птицы заводят свою канитель. Вот звезды погасли, как угли костра. Слова озвучали и остались слова. Нет, конечно, они шикарное место нашли для того, чтобы... Они в смысле вы. Да, смысле. Вы. Сейчас, тут у меня... Ну, а ты как думаешь? Вон я это видел комара. Ну, их не так много, видишь? Они спокойно. Это летучие муравьи. А, это летучие муравьи? Да, муравьи, а комаров вообще нет. Больше, да? А? Нет, нет. Муравьи, это муравьихи. Да, видите. Она хотела яйца отложить. Яйца бабочки откладывают. Может, это другая гусеница? Ой, я не знаю, кто откладывает ей. Конечно. Он, видно, боржа идет. Я не знаю, разрешения хватает или нет. Видим. Отлично, боржа идет. Я помню, мы туда вниз съезжали. Это не Кириллов, Лер. Это тут какое-то другое место. Ну, они сказали, Горец или... Горец. Это это женский монастырь, он действующий. Горец. Да, мы там вот. Были. Рядом совсем с Кирилловым. Да. У меня стреляют. Сейчас. Это Суздаль. Что? Рыли. Это в Суздале, да. Это в Суздале было, Лёш. Там женский, мужской монастырь. Да. А женщины копали и продвигали. Автор кто? Автор? Это не... Нет, это... Подожди, это кто? Кукин, нет? Я не знаю. В общем, кто-то из классики. Можно набрать, а женщины копали и продвигали женщины вперед. Нет, не пою, к сожалению. Я вот чем могу спеть. Висбора. Сейчас. Thank you.
слово, извини, первое, я пишу о женщине. Первое, что возникает, а женщины тем временем копали. Кто автор? А вот сейчас. Сейчас дальше. Лера скажет. Львович и Ларин. Два монастыря. А, это Львович и Ларин. Есть Львович, да, такой есть, бард. Ладно, хорошо, попробуем. Я бы новую жизнь своровал бы, как вор. Я бы летчиком стал, это знаю я точно. И команду такую, винты на упор, отдавал бы, как бог, домодедовской ночью. Под моей рукой чей-то город лежит, и крепчает мороз, и долдонят капели, и пастели метели, и звезд миражи освещали бы мне путь в синеком апреле. Ну а будь у меня 20 жизней подряд, я бы стал бы врачом районной больницы и не ждал ничего, и лечил бы ребят, и крестьян бы учил, как и мне простудиться. Под моей рукой чьи-то жизни лежат, я им новая мать, и я их снова рожаю. И в затылок мне дышит старик Гиппократ, и меня в отпуска все село провожает. Ну а будь у меня 100 веков впереди, я бы песни забыл, я бы стал астрономом и прогнал бы друзей, просыпался поди, навсегда отрешась от успеха земного. Под моей рукой чьи-то звезды лежат, лежат. Я спускаюсь в кафе, словно всплывшая лодка. Здесь по-прежнему жизнь. Тороплюсь я назад и по небу иду капитанской походкой. Только я пошутил, я спускаюсь с небес. Перед утром курю, как солдат перед боем. Свой единственный век посвящаю тебе. Все, что будет со мной, это будет с тобою. Под моей рукой твои плечи лежат, и проходит сквозь нас дня и ночи граница. И у сына в руке старый мишка зажат, как усталый король, обнимающий принца. Веруш, посмотри, значит, солнце заходит. Что я прочла? Что эта песня про то, что женщины копали, ага, пользуется чуть ли не гимн археологов. Особенно женской половины археологов. Ясно, ясно. Сейчас, что-то я еще хотел. Тут пишут, что в Ростове-Великом есть два монастыря, где копали. Прокопали. Ну, по-разному. А я слышу, что... Мы это... слышали, но это в... Я просто знаю два этих, да, монастыря, да, в Суздале. Там тоже неподалеку они. Далекие страны летят неустанно птицы. Все же обидно, что сверху не видно лица. Я тоже летаю, я тоже глотаю ветер. И ждут меня всюду хорошие люди, дети. Грусть я, оробенья, велика устанья. Нидергандия, гладрандия, велика блистанья. Венегренция, нерыдания. До свидания, Швеция, до свидания. В небе я понял, что нету Японии и Африки, но делят на страны весь мир, это странно, ведь прав я. И понял я тоже, что сверху похожи все горы, все страны похожи, поймете вы тоже скоро. И когда, да, рассвет растает,
я, устав от ожиданий, улетаю я, улетаю. До свидания, до свидания. Птица не та, что от глаз до хвоста в перьях, а что на века ветра облака верит. И счастлив не тот, кто землю как крот мерит, а кто изумленной земле словно клен верит. Грусть я, оробение, велико устание, Нидергандия, Голодрандия, велико блистания, Венегреция, не рыдания, да Свишвеция, до свидания, до свидания, до свидания. Вот эту можешь попробовать спеть еще. Не, у нас никого нет. Ну, мы видим только картинку вот эту вот. Мы видим только Морины. Для Жан-Клода я... Если Жан-Клод появился... Но мы сейчас не хотим отвлекаться от картинки, а потом вызовем обязательно Жан-Клод. Мы закат смотрим. Добрый вечер. Я вот... подготовил тут парочку песен для тебя, Высоцкого. Но вот когда... Нет, Лёш, не надо, потому что нам закат интересен. Добрый вечер. А на всех остальных я смотрю... Жан-Клод, добрый день. Ну и что? А Жан-Клод прекрасно понимает. Когда мы говорили про вертолет с двумя винтами таким под углом, на следующий день он прислал мне картинку и описание этого вертолета. Так что сейчас вот я еще спою, а потом Наташе передам, Лёше передам, поскольку, ну вот это. Все, закат закатил. Ой, нет. Нет, вот еще есть. Сейчас. Бывают дни, когда так хочется, чтоб ноги вымокли в росе. От одиночества пускай полны бокалы все. И вспоминается то давнее, тут не упросишь, не уймешь. То водопад шумит за ставнями, то над тайгою сеет дождь. Приходит вечер, бросло на свет. В закатном пламени горят, и путь, который рассекает горы, вперед уже короче, чем назад. Так что же делать с нашей памятью, как нити тонкие связать? Шаги к привалу нам непамятны, хватало сил еще на шаг, но только навсегда запомнится вода из горного ручья, прозрачный лес на склонах солнечных, скал силуэты по ночам. Раскроешь ставни, горы ближе станут, луч солнца брызнет из-под низких туч, и путь, который рассекает горы, мы, может быть, пройдем когда-нибудь. Не надо низко поклониться нам, тем, кто проторил этот путь. Там, за далекими зорницами, мы встретим их когда-нибудь. Скает
мы встретим их совсем не старыми, а молодыми, как тогда. Приходит вечер, горы словно свечи, закатным пламенем горят. И путь, который рассекает горы, вперед уже короче, чем назад. Раскроешь ставни, горы ближе станут, луч солнца брызнет из-под низких туч. И путь, который рассекает